Здравствуйте, дорогие друзья, с вами Владимир Михаил из Киева. Сегодня 7 сентября 2017 года, четверг. Вот, с утра у нас была хорошая погода, светило солнышко. Но сейчас немножко небо стало пасмурное, вот серое такое, видите. А я нахожусь на площади Конституции, это здание Верховной Рады Украины. Там сегодня началось сессионное заседание. Да, и осень — это такое время года, когда пробуждается к активной политической жизни, политические партии выводят своих сторонников, и вообще такое веселое время года, что полиция наша бдит. Вот видите, сколько машин полиции, вот они ходят туда-сюда, сменяются, вот это все полиция бдит наша киевская. Ну, это даже не полиция, это силы Национальной гвардии. Вот они туда идут к Верховной Раде, они здесь всегда наготове. А дальше слышен шум. А это Киев. Киев стучит. Это Автоевросила. Там проводит свой митинг активный. Вот дробь требует соблюдения своих прав и дать каждому украинцу возможность растаможить автомобиль просто, так как это делается в Европе, и за доступную цену. Ну, а вот видите купол, там развивается флаг Украины. И вот сегодня на Украине, вот у нас в четверг, вот такие вот происходят активные действия. Или, как было написано у классика, что, братья, делаем? Шумим, шумим. И вот и мы шумим. Дорогие друзья, с вами был Владимир Михаил из Киева. До новых встреч.